Можно? Можно У меня такое обращение. Друзья, не отдавайте правосектор сектор на честное распятие властей. Прячьте их от волков. Это наша единственная опора после Господа Бога. Люди, поддерживайте наших героев, то, чем может, выступлениями, забастовками. Они ждут от нас нашей поддержки. Если они видят нашу поддержку, и, естественно, они понимают, что действуют правильно и будут действовать еще сны. Добровольцы, возвращайтесь домой, патрулировать порядок на улицах и в кабинетах чиновников, прокуроров, судей, адвокатов. Вся эта коррупционная надолго селась на своих местах. Так что без вашей помощи, правосектора и нашей помощи, их не сломать. Поднимемся всей страной на улице, площадя, администрацию управления с вилами, с цепями, с оружием. Мирно, по-доброму, по закону их не скинут. Только, к сожалению, революцией гражданской войной. Власти кидают вот самых настоящих героев Украины. И малоимущих имущих. Таким образом они избавляются от тех, кто мешает им крас миллиарды. И тех, по их мнению, лишней единицы в стране. По их мнению, две трети надо уничтожить, чтобы оставшимся легко управлять. Пусть в ато идут мусора которые только знают то, что ходить по городу, по лавочкам и штрафовать, штрафовать тех, кто пьет пиво. Пускай они идут в АТО, защищает свое честное имя. Подумайте же, мусора, почему вас так до сих пор называют? До сих пор вы служите только для властей, а народ грабите и уничтожаете. Неужели вы думаете, если станет другая власть, народная, честная, вам перестанут платить зарплату? еще больше станут. Только вы сможете ходить честно, с высоко поднятой головой, гордиться погонами и наконец-то забыть, наконец-то стать уважаемыми. Почему журналисты власти показывают, как наши молодые дети избегают призова армии и не хотят идти умирать за роскошное и беззаботное проживание чиновников, депутатов, олигархов, их детей и родственников. Только на ТВ один, один плюс один они сожалеют и очень расстроены за погибшие. Но никак не хотят говорить о коррупции нашего городничего, ультраофицера, Фаберже, Муму. Почему они в новостях не показывают, как они ходят по домам олигархов ежедневно и притягивают их служить в АТО за свое же награбленное состояние и поместье. Наши власти обвиняют все в бедах попередников. А сами настоящие последователи, при которых стал жить все в пять раз тяжелее А коррупция процветает еще сильнее Эту власть прогнившую Надо скидывать самым серьезным образом С полной конфискацией имущества В этом случае нельзя никого пропустить Потому что если оставить Кого-то одного из миллиона То они как раковый опухоль Начнут Невидимо для всех разрастаться Это же на них На теле нашем Здесь его не вычистить, потом еще больнее. Чисти сразу до конца. Вы представьте, люди, сколько миллиардов долларов появится в государстве для врачей, учителей, рабочих, шахтеров, военных, ментов, честных, для для наших ученых, которых нам так не хватает. А какие бы были дороги, сады, сельские хозяйства, конфискация домов, имущества полное у них, от них. У нас каждый житель Украины Честным был бы обеспечен, но не надо бы строить новых из всего того наворовно. Поэтому повторяю, Сюда надо включить всех олигархов, чиновников, прокуроров, судей, адвокатов, которые защищают не по, закону, а по совести и от своей выгоды. И таким же образом также нас грабят Джеки, такие военных, министерских чиновников, всю депутатскую зраду скинуть, заменить новыми проверенными. Что делает наша Зрада? Только обвиняет один другого в коррупции, измене, воровстве и больше никаких действий. Таким образом поделили людей на тех, кто обвиняет и кто принимает обвинения в Зраде. Это им и надо. Смотрите, люди, мы открываем вам глаза, кто есть кто, а сами живут, прожирая, ничем не брезговая. За счет этого надеются оставаться при, своем, при своей кормушке. Так, руководители правосектора, к вам, Наташа, не помню фамилию, отчество, извините. Оставьте своих героев, не предавайте их. Не идите на компромисс с городничими и унтерами фаберже. Но, Наташа, красивые внешние политические и мужество вам не отнять. Будьте стойки до конца. В этом случае народ будет стойким рядом с вами. Еще не верьте артистам, певцам, которые говорят, поют. Давайте же решать миром эти вопросы. Это угоду власти, последователя. Такие, как наши чиновники, которые грабили десятилетиями. Разве не дадут мирам и по закону свое непосильным трудом наворованное? Выход какой? Все надо отнять. Поднимайте всей страной. А можете еще ответить на наши вопросы в на за... ну За желание. У нас є кілька питань тижня. Якщо пол, якщо вдасться, якщо не вдасться, то нічого страшного. Давайте спробуємо. Станьте ось сюди. Є у нас кілька питань тижня. на радикал Мосійчук, жертва політичних інтриг чи хабарник? Одне питання, і інше питання: чого чекати від перемир'я на Донбасі, замороження конфлікту чи нових військових дій? Ось такі питання. Якщо ну, Встань... станьте, будь ласка, давайте перше питання я Задам Ще так. трошечки сюди, щоб рівне було видно так. Первое питання. Радикал Мосячук, жертва политических интриг чи хабарник? Я скажу вам и то, и другое. То, что он все-таки стоял за сторону, это хорошо было. Но ну, раз проворовался, раз показал свою гниль, все-таки он должен за это ответить. Это обязательно. Хотя и жалко, что такой человек, и люди и шли за ним, верили, и вот такое получилось. Нестоящая. Это пример все-таки. Мы должны судить таких людей не за то, что они сделали, а за то, что сегодня. Судя за то, что проворовался, то есть показал гниль эту самую партию. И естественно, что в первую очередь это, это же не только он. Это, же, это все от Ляшка, вот это его партия. В первую очередь, конечно, он там возглавляет. Ще одне питання повним реченням. Чи чого чекати від перемир'я на Донбасі? Замороження конфлікту чи нових військових дій. Наприклад, від е перемир'я на Донбасі варто чекати і продовжуйте думку, щоб це було повним реченням. перемир'я на Донбасі має бути повне освобождення Донбасу, а не перемир'я. повне і від от от путінських властей, від <військ> те. Ну, народом, естественно, кого? За Путина. Полное освобождение Донбасса от всего этого. Никакого перемирия. Хоть а это мы... война это страшно звучит, но у нас выбора нет у другого. Можно вот так трешечки еще сюда вот так? Ага, э, Можно вы хотите что-то еще сказать о нашим политикам? Например, я к нашим политикам хотел бы сказать, и продолжаю эти мысли, чтобы было понятно, о чем мы говорим, потому что моего вопроса слышно не будет. Ну, политикам что нашим сказать? Всем политикам уйти в отставку и отдать свое, как я говорил раньше, честно, награбованное, непосильным трудом. Все отдать народу. Только тогда можно простить А так просто ганьба им. Ну, это, мягко сказать, ходьба. Таких просто надо за ноги подвешивать и на показ видеть. Что бы вы пожелали Украине и украинцам? Я бы Украине и украинцам хотел бы пожелать и также. Жить в мире, добра, а, один. А можно один... Пол... Один... полным речением, полным предложением для того, чтобы было понятно, о чем мы говорим. Mm -hmm. Я бы хотел украинцам и Украине пожелать и. Хотел Украине и украинцам пожелать, чтобы любили друг друга. Только в любви они победят. Mm -hmm. И всего. А может быть еще что-то хотите сказать бойцам? Пожелать бойцам. Я бы хотел пожелать бойцам. Ой, мне, мне даже не хватит слова, чтобы пожелать нашим бойцам. Да. Ну это все для нас. Я говорю, как после Господа Бога, они для нас все. Они стоят за нас и умирают. Победа им, скорее всего. Победа это самое. и и на войне, и, и с этой коррупцией власти. Как их Господь хранит. Это наша умница. Дуже вам дякуємо. ему.